земли, потрескавшаяся корка, война, далекие года. Мой друг мне крикнул: «Есть махорка!» А я ему: «Иди сюда». И мы стояли у кювета, благословляя свой привал, и он уже достал газету, а я махорку доставал. Слепил цигарку я прилежно и чиркнул спичкой раз и два, он сказал мне безмятежно: «Ты сам прикуривай сперва». От ветра заслонясь, умело я отступил на шаг всего, но пуля, что в меня летела, попала в друга моего. И он качнулся как-то зыбко, упал, просыпав весь табак, и виноватая улыбка застыла на его губах. И я не мог улыбку эту забыть в походе и в бою, и как шагали вдоль кювета мы с ним у жизни на краю. Жара плыла, метель свистела, и я забыть не смог того, как пуля, что в меня летела, попала в друга моего.